Я хочу проповедовать на этой неделе на тему такую. Как через мудрость завоевать свой мир. Как каждому из нас, как мне, как нам, мудростью завоевать свой мир. Как нам через мудрость завоевать мир, этот мир для Господа. Чтобы для успеха. Давайте откроем место Писания, которое я уже много говорил нашим братьям и сестрам здесь, в Центральной Церкви. Притчи, 8 глава, 14-16 стихи. У меня совет и правда, я разум, у меня сила, мною цари царствуют, и повелители узаконяют правду. Мною начальствуют начальники и вельможи, и все судьи земли. Любящий меня я люблю, это мудрость говорит. И ищущие меня найдут меня. Во-первых, хочу предупредить, что если вы только сегодняшнюю проповедь услышите, вы не поймете ничего, потому что это все будет по нарастающему. И закончится только в пятницу. Так что нужно как-то планировать свой график, чтобы попасть, чтобы не терять никакой мысли, чтобы вы могли понять все сети. Здесь Библия говорит, мудрость призывает к людям, и мудрость говорит в 15 стихе, мною цари царствуют. Мною цари царствуют, и повелители узаконяют правду. Мною начальствуют начальники, и вельможи все судьи, и все судьи земли. Мною начальствуют вельможи, мною начальствуют начальники, мною все судьи земли начальствуют. Мудростью цари царствуют. Чтобы царствовать успешно в любой аспекте жизни, нужна мудрость. Я не имею в виду, чтобы занять место или иметь положение. Вы можете иметь какое-то положение и не царствовать там. Вас могут поставить директором в предприятии, а это предприятие не приносит прибыли. Она не зарабатывает деньги. Вы не царствуете. Вы можете получить диплом, допустим, инженер, и ничего не знать в инженерской деятельности, и не работать инженером вообще. Когда мы говорим о том, что царствовать где-то, это значит чувствовать себя как рыба в воде. Допустим, как рыбы, как птицы царствуют в полете. Птицы есть цари полета. Как, допустим, мы можем говорить, Бубка до недавнего времени, наш прыгун, царствовал в это, как называется это? С 10, как? В 6, да? Как он царствовал в этом деле. Мы говорим, что он владел своим делом, он царствовал в этом деле. То есть, что мы имеем в виду, что человек царствует где-то, это значит, вы имеете полный контроль. Это место принадлежит вам. Вы завоевали авторитет. Вы имеете влияние над этим рынком. Вы есть, вот как мы говорим, что лев есть царь леса. Лев есть царь леса. То есть, или как мы говорим, зверей. Таким же образом, мы можем говорить, что вы есть царь в каком-то деле. И план Божий, теперь слушайте внимательно, план Божий для нас заключается в том, если мы дети Божьи, мы возрождены Богом. Бог нашел нас, чтобы мы где-то в этой жизни царствовать. Чтобы вы не были пожилой, молодой, девушка, женщина, какой бы вы ни были, какая бы ни была у вас профессия. Теперь мы будем смотреть на вас не так, как вы смотрите на себя, и не так, как я вижу вас. Мы будем смотреть сквозь Божьего взгляда, Божьи глаза, Божьими пониманиями
и Божьими глазами, Бог желает, и Он спас вас, и привел вас в свою церковь, в Царство Божие, потому что Он имел в виду одно. Он хотел какое-то направление, какой-то отрасли жизни, какой-то сфере общества поставить вас господствовать, и доминировать и царствовать. Он хочет вас поставить царем где-то. Хотите поверить, хотите не верить, но через 100 лет вы уже умрете, я умру тоже, мы встретимся на небе. И вы тогда убедитесь, что слушай. Оказывается, что Бог приготовил такое для меня. И даже не мог догадываться. Вот, чтобы потом не жалеть нам. Поэтому Бог дает нам шанс слушать такие проповеди. Есть пределы для господствования, которые Господь резервирует для каждого из нас. Кто занимается политикой, тому понятно. Кто занимается бизнесом. Посмотрите, какое направление бизнеса. Бизнес значит, Бог желает вас поставить головою где-то. Допустим, только что были у меня пара, муж и жена, и они говорили, все время, пока они пришли в церковь, что-то стучило им в сердце. Я говорю, что нам хочется работать с парами, у кого семейные проблемы. С парами. Потому что у них тоже были когда-то семейные проблемы, они чуть не развелись в миру, и Бог ложит это бремя им на сердце, как подсказка им, что вот куда я вас призвал, вот где я хочу, чтобы вы царствовали. Бог дал им бремя, чтобы они поняли и слышали Его голос. Что вы мотаетесь где-то в миру, кто-то продает что-то, вы ищете себя, и вы не можете себя найти. Можно как-то просуществовать, получать зарплаты, жить и так далее. Но это не ради чего я тебя создал. Слушайте, получить зарплаты, работать и получить зарплаты, чтобы жить, да? Кто из вас здесь работает? Очень хорошо, молодцы. Кто не работает? Видите, сколько рук. Кто не работает? Поднимите руку. А кроме пенсионеров, конечно, и инвалидов. Но кто не работает? И кто не учится? Кто есть студент, вы просто не работаете. Ага, хорошо. Отпустите ваши руки. Я хочу сказать, что вы, которые работаете, многие из вас вы только тратите в свое время. Вы не слышали, да? Повторю. Вот вы, которые работаете, многие из вас, вы просто тратите пустую свое время. И просто живите, живете как-то. Просто существуете. Почему? Потому что вы нашли работу, может быть, хорошая. Я не говорю все тратят время, я говорю многие из вас. Может быть, хорошую работу. Или может быть, не совсем хорошую работу. Но ничего, надо что-то делать. Хорошо. Ну, и я поддерживал такой, надо что-то делать. Это лучше, чем ничего не делать. Но Бог хочет не просто, чтобы мы что-то делать, получили хорошую работу, или не совсем, ради того, чтобы прокормить семью. Если вы работаете, чтобы прокормить семью, или прожить и просуществовать, вы тогда будете только сопроводителем по жизни, то есть сопровождающим по жизни. Но план Божий для нас, особенно спасенных, это не быть сопровождающим по жизни. Нет. Бог хочет, чтобы вы были ведущие. Кто сказал это? Да. Молодец. Бог хочет, чтобы вы где-то в какой-то сфере жизни стали ведущими, головою. Поэтому Бог придумал работы не для того, чтобы нам прокормиться. Нет. Бог придумал работы не для того, чтобы
нам, получить какую-то, ничего. Нет. Прежде всего, работа существует на Мешите для того, чтобы реализовывать заложенные Божье призвание. Это прежде всего, это программа минимум. И затем, работа существует, чтобы реализуясь, потом стать царствовать, главенствующий, обладать землю, направление того потенциала, того дара, который Господь закладывал внутри. Допустим, кто-нибудь подойдите сюда. Допустим, он бизнесмен, да? Допустим, он еще не бизнесмен, он работает где-то. Какие работы в бизнесе дела? Производит товар. Да, он работает, ты работаешь у директора какой-то. Снабжение или крупные продажи, курьер, допустим, курьер, скажем. Теперь послушайте сюда. Курьер работает в фирме, большая фирма, он неизвестный, никто его не знает. Но он знает, или может быть не знает свое призвание. Но ему нравится заниматься товарами. Ему нравится договариваться. Он чувствует, что это свое. Тогда он действительно работает. Когда он чувствует, что это мое поле работы, это мое владение, это мой дар. Почему? Потому что, слушайте внимательно, потому что Бог в нем уже заложил призвание быть бизнесменом крупным или финансистом Евангелия на будущее. И он за день не станет финансистом или миллионером. Он не станет сразу. Но он чувствует, имеет своему призванию. Чувствует, что возле бизнеса ему нравится крутиться там. Когда человек находит такой сферы деятельности, которая именно есть свое, и ты работаешь там, и реализуешь, вот эта работа в это время для тебя уже работа. Но это не просто работа для тебя, это уже по Божьей промысел. То есть те скрытые призвания, цели, потенциалы, которые в тебе, эта работа, получается, вытягивает все скрытые потенциалы, способности. Эта работа вытягивает тебя наружу, и этим самым через эту работу ты обнаруживаешь, ты реализуешь, и ты развиваешь свои мускулы, знания, опыты, навыки в этом направлении, ты состоишься, да? Ты постепенно идешь, ты состоишься, ты совершенствуешься и как реализуешь то, что уже закладывано на тебе. Высвобождает. Но это еще не все. Это если человек нашел свое. И если действительно он нашел свое место, так, послушайте, если даже ему не платят работу, и не платят деньги на такой работе, для него это не главное. Для него это не принципиальный вопрос. Итак, если вы уже работаете ради того просто, чтобы прокормиться, просуществовать, получить зарплаты, как самоцель, тогда вы не нашли себя. Надо найти себя и делать то, что ты делаешь. Не потому, что тебе надо что-то кушать, что-то взять, а потому, что это твое. Потому, что это твое место. Потому, что ты высвобождаешь что-то, ты самореализируешь. Вы понимаете меня? Когда ты самореализируешь, тогда ты можешь говорить, я спокойный. Потому что хотя он курьер пока, но если человек, который нашел, что это мое место, он никогда не будет доволен то, чем он занимается сегодня. Он будет постоянно двигаться тому, чтобы стать того места, того человека, который Господь поставил его быть. А какой человек Бог его поставил быть? Чтобы быть царем. Он должен стать. Божье расписание.
Его жизнь. Может, он не знает об этом, но он работает курьером. Если он будет доволен этим и получит хорошие зарплаты, и просто работать курьером, он пропадет. Но он может не пропасть. Он зарабатывает все, но он никогда не будет счастливым и удовлетворенным и осуществленным человеком. Однако Божье расписание, Бог видел, предвидел его жизнь. Бог знает всю нашу жизнь до конца. И открывает это нам в Библии. Бог уже его видит, что он будет бизнесменом, хотя он курьером сейчас, и он будет финансировать Евангелие. Если он приобретет мудрость, он будет царствовать. Однако он тоже не будет никогда царствовать само собой, потому что цари царствуют мудростью. Многие из нас, мы все в этом мире, особенно люди, которые во Христе Иисусе, если Бог спас вас, если вы спасены, Бог уже дал нам призвание и место, чтобы мы царствовали по жизни. Однако мы все вот толпа сидим, только единицы находят место царствования и царствуют. Остальные мы только ходим, что-то ищем по жизни, где-то гуляем, что-то смотрим. Как будто потерянные, как будто нету, мы что-то делаем, зарабатываем, живем, платим, ходим. Но мы не царствуем по-настоящему. Почему? Не потому что Бог этого не хочет, но потому что что-то не хватает. Написано, цари царствуют мудростью. Допустим, он тоже курьер, он должен царствовать, Бог это знает, но это не только о нем я говорю. Я говорю вам о нем, о том, что касается нас. Все мы таким образом же. Мы что-то делаем сегодня, но есть место более высокого, место царствования для каждого. Но 90% людей никогда не доходят до этого места. Почему? Очень просто. Из-за 15 стиха. Оставайся, хорошо? 15 стих говорит, мною, то есть мудростью, цари царствуют. Это значит, что ты можешь быть царь и не царствовать. Вы не поняли? Ты можешь быть царь. Вот, допустим, Божьи глаза, он царь. И не царствовать. Потому что, чтобы царствовать, надо наличие мудрости. Мудрость. Поэтому написано мною с мудростью цари царствуют. Какой бы ты ни был царь, если не будет достаточной мудрость, ты никогда не будешь царствовать. Две вещи губят и мешают людям царствовать и достичь места, где они могут действительно быть состоящимся человеком. Во-первых, чтобы царь царствовал, верующий, да, который предназначен, чтобы царствовал. Чтобы царь царствовал, надо, чтобы он, во-первых, имел предел царствования, территория. Что это обозначает в отношении нас? Надо, чтобы ты нашел свое место в жизни. Допустим, когда я говорю, что он чувствует, что он бизнесмен, ему нравится, именно к этому у него влечение. Этим самым Бог открывает ему его призвание. Не тяжело нам знать свое призвание. Но даже в церкви есть некоторые, которые еще не знают до сих пор. Поэтому если ты этого еще не знаешь, это у тебя еще 2 раза дольше идти. Допустим, он знает, что это его место, куда он должен этим заниматься. Но он просто не мог дойти из-за того, что у него еще не хватает мудрости. Но когда, допустим, человек не знает, что я должен быть врачом, а он занимается бизнесом, он никогда не будет царствовать в жизни. Потому что он занимается бизнесом, вместо того, чтобы быть врачом. Но быть врачом еще тоже не значит, что ты уже будешь царствовать. Потому что, хотя ты уже знаешь, что это мое, я врач. Но чтобы царствовать, надо еще приобрести разумение, мудрость. Потому что цари царствуют мудростью. Вот поэтому много врачей в Киеве, но знаменитых только некоторых. Цари царствуют мудростью. Были у меня сегодня ребята, мужчина и девушка, 2 брата и 2 сестры. Один говорил,
я хороший специалист, и я знаю в городе, как хороший специалист по недвижимости или что-то подобное. И, может быть, они есть, или кто-то из них есть. И я всегда получал хорошие зарплаты. И я всегда довольствовался, хорошей зарплате, которая у меня есть. Но когда я попал в церковь, я начал слушать ваши проповеди. Я понял, слушай, где я был? Я хороший специалист, получаю хорошие зарплаты. Ваши проповеди меня пробудили. Ты же, когда он прочитал мою книгу «Успех во всем», и там прочитал мою фразу такую, что быть средним по жизни. Я средний. Что это враг. Твой враг – это быть средним. Твой враг под именем средной. И когда он это прочитал, что быть средним просто по жизни, это самоуничтожение. Вы идете и противоречите тому призванию и той цели, которую Бог поставил перед тобой. Ты сам себя тормозишь и дергаешь назад. Потому что быть средним – это враг. И когда он читал эту книгу, он прибежал ко мне. Шуш, не плачь. Спасибо за ваши книги, за ваши проповеди. Я сейчас слышу все ваши проповеди о мудрости. Я говорю, Боже мой, я думал, что я крутой. $500 или сколько-то месяц. Он думает, что это уже все. Потому что он говорит, но когда я начал вас слышать, я понял, что я хороший специалист. Меня все знают. Что тогда мне... Почему я должен довольствоваться этими $500 в месяц? Что мне мешает вообще возглавлять фирму, иметь свою фирму вообще, иметь свое дело? До него не дошло, просто хорошая зарплата же. Все. Говорю, я понял, все. И теперь за это время пошел, зарегистрировал фирму, создал хороший коллектив, пошел, заключил такие контракты, такие у него деловые приложения уже, и он пришел ко мне со всеми этими бумагами. Контракты и так далее. Будущее уже на $1000, на сотни тысяч долларов бизнес уже. И он уже пришел ко мне и говорит, пастор, спасибо вам, что не плачет. Я ощущу, что вы благословили эту фирму. Вы благословили. So, человек просто, он уже занимается бизнесом 9 лет. И, только как специалист, как работает. Работает. О чем речь? Мудрость не хватало. Ты можешь быть стар. Но когда он начал приобрести эту мудрость, слушайте, он понял, слушайте. Потому что ты можешь царствовать мудростью только. Только мудростью можно царствовать. Если тебя даже поставят царем и дадут должность, что ты царствуй, и у тебя нет мудрости, во-первых, другие будут царствовать вместо тебя, а ты будешь только фигура. Марионетка. Да, марионетка, да. С другой стороны, рано или поздно ты вылетишь с этого места. И должность – это не то же самое, как царствование. Должность – это место, которое ты занимаешься, и когда тебя нету там, тебя выгонят. Ты можешь пропасть вообще по жизни. Почему многие люди теряют работу, теряют должность и не могут себя найти в жизни? Потому что они имели должности, они имели работы, но они не царствовали по жизни. Многие из бомжей, которые ходят, многие из них имели высшее образование. Многие из них даже были преподавателями института, которые кушают на бомжей. Но они не царствовали в своем деле. Поэтому, когда работу потеряли, что-то теряли, они вообще полностью потеряли. Что такое человек, который царствует? Допустим, я говорю, я сейчас пастор этой церкви, да? Это должность тоже. Но должность, которая пришла, результат царствования, мудростью. Допустим, я уйду с этого места, или меня выгонят. Я всегда говорю, если вы меня выгоните с Украины, с этой церкви сегодня, я попаду в любую улицу мира. И через Америку, в Африку, в Европу, через 5 лет
построить такую же церковь. Так что эта мудрость делает человека царем, не положение. Поэтому цари царствуют мудростью. Мудрость делает тебя царствовать царем, не должность и не положение. Поэтому не важно, у тебя погоны есть или погоны нет, ты всегда царь, потому что мудрость на месте. Цари царствуют мудростью. Поэтому я буду много на этой неделе тратить время на то. Сначала я хочу убедить вас, что вы царь. Могу ли я убедить вас в том, что есть место царствования, которое Бог уже определил для вас? Оно где-то ждет. Вы можете этого не знать, но оно где-то ждет. Допустим, 3 человека или 4, подойдите сюда. Да. С женой тоже, вдвоем. Так. Это может быть связано с нашей специальностью, это может не связано. Но к чему у тебя шутье больше, особенно после покаяния? Как вам знать свое призвание? Очень часто это бывает так, что то, что часто тебя где-то раздражает или вызов, бросает тебя вызов. Допустим, если ты человек, который всегда видишь что-то, и не можешь спокойно смотреть на эту вещь. Вот то, на что ты не можешь спокойно смотреть, это, скорее всего, то, против чего Бог хочет, чтобы ты воевал. Или на то место, где Он хочет, чтобы ты занимался. То, чем Он хочет, чтобы ты занимался. Допустим, если ты человек, который не можешь спокойно смотреть на то, как политика делает, как люди делают политику, это тебя не то, что раздражает просто, а еще вызов бросает тебе. Ты достает. То есть, особенно когда это вызывает двойное чувство у человека. Чувство одновременно. Чувства, которые не похожи на друг друга. Чувство ненависти, как бы обиды, и чувство досады, и чувство любви одновременно. Вот когда эти чувства перекликаются, значит это твое место. Допустим, политика. Ты любишь это дело, может быть, нравится, но тебе противно то, что там происходит. Или тебе противно, ты ненавидишь те люди, которые там вовлечены. Но это твое, ты чувствуешь. Но тебе не нравится то, что там. Тебе хочется что-то менять там. Вот, значит, это твое. Когда тебе хочется что-то изменить. Допустим, когда ты видишь наркоманы, алкоголики, но ты не можешь. Ты можешь пройти мимо бедных, бомжей. Но когда ты алкоголик, тебе обиды какой-то или зло какое-то. И одновременно ревность берет, любовь. Вот когда эти два чувства к этим людям, когда эти два чувства перекликаются, значит это твое. Или просто тебе нравится. Просто любовь, увлечение. Или то, что у вас естественное, просто выходит. Просто нравится это дело. То есть то, что вы хотите заниматься без труда, без себе навязывания на это. Просто. То есть разные дела есть. Так? Это то, что ты должен заниматься. Это твое. То, что тебе хочется покопать, где тебе хочется заинтересоваться. Допустим, я не знаю, кто, чем ты занимаешься. Ну, вообще-то я хочу заниматься психологией, в области психологии. Психология, чудесно. Психолог, а ты была бы помочь людям, да, психологически. Чудесно. Психолог, чем ты пока занимаешься? Пока я учусь. Студент? Окей. Чем ты чувствуешь? Я сейчас в данный момент учусь, естественно. Да, но хотелось бы, что у тебя влечение сердца к чему? Евангелию или что? У меня влечение есть донести до людей истину, которую люди... Нести слово, евангелизовать. Хорошо. Учить и увещевать людей. Учить и увещевать людей. Учить и увещевать.
У меня более такое призвание, я чувствую более как учительница, тоже учить людей. Я не могу смотреть спокойно, когда государство просто, то есть люди, которые имеют власть, распоряжаются финансами, то есть они делают, я смотрю вот на это, и меня это не то, что раздражает, я просто... Менять что-то в обществе. менять. Хорошо. Допустим, человек чувствует, что он хочет психологически помочь людям. Это чувствует, что хочется вырвать людей из греха, что люди, которые делают беззаконие, просто вырвать, помочь донести людей слова, так? Допустим, это чувствует себя как учитель какой-то. Она чувствует себя как наставляет, он чувствует себя наставляет, она как учитель. Он чувствует себя, я доношу что-то меня в обществе. Окей. Допустим, мы берем все их и говорим, пока он студент, пока ты чем занимаешься? Работаешь, служишь в церкви, пока тоже студент. Тоже студент. Хорошо. Допустим, они работают в разных предприятиях, работают в разных местах, просто ходят по жизни, студенты и так далее, после учебы, многие студенты после учебы, они вообще не знают, куда деть себя, да? Но Бог уже знает, вы в курсе, что Бог уже знает судьбу и жизнь каждого человека до конца. Но это не все правда. Бог не просто знает судьбу и жизнь каждого до конца. Бог знает не просто это, но самое главное, то, что мы должны знать, что Бог знает, это то, что Бог имеет Его запланированные цель, призвание для каждого человека. Бог имеет все равно программу на неверующие и на верующие. Бог имеет на всех свое, почему Он тебя послал в этот мир вообще, задачу. То это другое дело, что Бог знает свою жизнь, как ты закончишь. Потому что 90% людей не заканчивают в направлении того призвания, которое Бог вообще имеет для них. Бог и это тоже знает. Но больше всего будем брать Бога сейчас, который знает, за что изначально Он тебя создал. Бог знает, за что изначально Он вас создал. Так? И обычно, когда мы в миру, мы ходим по мукам. Мы стараемся куда-то там, где-то что-то, ошибаемся и набиваем шишки в основном. То есть мы ошибаемся, только мы же ничего не видим. Мы не общались с Богом, мы не знали, что Бог говорит, мы Духа Святого не чувствовали, мы свое место не знали, мы только догадываемся. Но когда мы приходим к Богу, и многие люди догадываются в миру, и действительно доходят, да, в миру тоже получается. Многие люди нашли себя в миру. Но когда мы приходим к Богу, Господь корректирует нас и помогает нам полностью знать внутри, что твое место заниматься, допустим, общественной деятельностью или политикой. Допустим, твое дело вести женщин или молодежь или девушек, учить, наставлять их, кто-то же должен этим заниматься. И Бог это знал, что это будет заниматься. И будешь там успешным, и будешь царствовать там. Бог знает, что ты будешь наставлять других людей, и будет направлять людей на пути истины. Где, в какое направление ты сам будешь уже чувствовать. Бог знает, что ты будешь нести людям Евангелие, и будешь спасать людей, может пастором, евангелистом. Бог знает. Бог знает, что у людей будут много, у кого внутренние проблемы, депрессии и так далее. Ты будешь работать с ними, ты будешь помогать им. И Бог знает, что если ты пойдешь этой дорогой, ты станешь состоятельным царем. Теперь послушайте. Теперь Бог спас вас всех. Он видел, как вы мучились, как вы ходили, как вы болтали в миру. И Он теперь хотел своей рукой вести вас до конца. И Он решил вас спасти. Что и ради чего Бог спасает нас? Откройте со мной, пожалуйста, Евангелие, Откровение. Оставайтесь, ребята. Откровение 5:10.
с 9 стиха, с 9-10. И поют новую песнь, то есть Бог показывает апостолу Иоанну небо, чтобы он видел, что там творится, да? И он видит духовные вещи, и поют новую песнь, говоря, достоин ты взять книгу и снять с нее печати. Ибо ты, это об Иисусе речь идет, что Иисус достоин взять книгу и снять печати, ибо ты был заклан, Иисус, и кровью своею искупил их Богу из всякого колена, и языка, и народа, и племени. То, кого Бог здесь, Иисус искупил. Вот. И здесь речь идет об Иисусе. Они восхваляют, ангелы восхваляют Иисуса за то, что Он искупил нас. И всякого колена, и всякой племени, всякой народности. То есть во всех народностях Бог кое-кого находит, избирает из числа людей и искупляет их. Для чего? 10 стих дальше. И все, кого Он искупил, написано, и соделал их царями и священниками для Бога нашего, Богу нашему. Ты, как только что Бог искупил вас, как только что Бог выводит вас из царства тьмы и приводит вас в царство света, Он печатью ставит над вами, что этот человек, пока он будет на земле, пока он еще не умрет и не придет ко мне на небе, здесь должен найти свою дорогу по жизни, должен осуществить определенные призвания и программу для меня. И в этом призвании, в этом даре, который у него есть, быть царем и священником для меня там. Для Бога и ради Бога. То есть Бог нашел тебе, ты будешь политиком известным ради меня. И все, ты будешь царем в этом направлении. Но кому? Богу нашему. И поставил их Господь, и соделал их царями. Это в духовном мире. Это уже факт. Соделал их царями и священниками. Однако помните дальше, цари царствуют чем? Нас уже все Бог поставит царями во всех направлениях. Все эти направления, куда они призваны Богом, Бог уже видел конец с самого начала. А какой конец? Что они должны там царствовать. И стать, это программа его. Как они закончат, это другое дело. Но это Божья программа, цель, чтобы вы царствовали в этом направлении, чтобы ты стал таким психологом, что ты избавишь тысячи, миллионов, и ты станешь известным, но не ради себя, Богу нашему. Стать царем в этом направлении. Не царем над людьми, а царем в этом даре, в этом владении. Твое владение, получается, это твоя профессия, это твое призвание. Твое призвание, это твое сфера владения, это твоя территория, где Бог тебе оставит конкретно царем. Твоя профессия, это в этом направлении Бог тебя конкретно ставит царем. Твоя профессия, это то место, твое место владения, где ты должен копаться, мудростью, углубляться, мудростью охватывать все, чтобы этой мудростью ты уже царь, но этой мудростью в этом направлении ты будешь царствовать. Твое направление, это то место, где ты должен идти мудростью копаться, приобрести вся мудрость, чтобы этой мудростью ты могла не просто быть царицей, но царствовать. Но помните, пока ты не приобретешь мудрость, не будешь царствовать. Поэтому многие из нас Бог поставил нас, чтобы мы дошли до места царствования и никогда не доходим. Потому что мы упускаем одно. Не приобретаем мудрость. А без приобретения мудрости нету царствования. Даже царь не может царствовать. Поэтому мудрость это тот путь, который мы идем. То, чем мы можем господствовать на земле. Какая цель этого семинара? Цель этого семинара такого, что я найду все, я сказал, дайте мне список, все проблемы, которые существуют в обществе. Я хочу найти любую профессию
и помочь вам через мудрость показать вам наглядно, как вы можете царствовать. Мудростью, как вы можете стать главой любой профессии, любом призвании, любом направлении, где вы стоите. Если это проблема, вы говорите, что проблема здесь, как вы можете через проблему стать владетелем, начальником, через эти проблемы. Вот о чем речь на этой неделе. Как мудростью завоевать твой мир и царствовать там. Так что Бог уже поставил нас и соделал священниками. Что такое священники? Священник – это человек, который мы верующие, да? И многие верующие, мы исполняем только священническую роль. То есть священник – это тот человек, который стоит перед Богом за кого-то. Мы стоим перед Богом, мы молимся за себя и за людей. Так? Мы предоставляем интерес мира. Многие верующие и наш христианский менталитет такой, что мы приходим молиться за людей, за себя, за других. И все. А в жизни мы мало трогаем. Только работать и умереть. Дождаться до пенсии. Но это хорошо. Мы должны эту роль играть. Молитвенные собрания и так далее. Священничество. Некоторые, они призваны в это полностью, чтобы там царствовать. Но он говорит, что он соделал не только священниками, чтобы молиться Богу за людей и чтобы проповедовать другим о Боге. Священник играет двойную роль. Напишите себе. Священник, мы все священники, все верующие. Что это значит? Это значит, что мы предоставляем интерес людей перед Богом. Мы молимся за людей, за нашу страну, за проблемы народа, за наших родственников. Это значит, мы стоим как люди, которые Бог уже простил, и молимся за других. И с другой стороны, мы стоим перед людьми за Бога. Берем Слово Божие, так, и проповедуем другим, евангелизируем. Это все верующие являются священники. Мы должны предоставить, мы должны представить Бога людям и представить людей перед Богом. То есть священническую роль, это двойная роль. Мы стоим перед Богом, мы молимся за людей, и мы приходим к людям, носим Слово Божие к людям. Вот что Бог говорит, и приводим людей к Богу. Вы поняли, да? Мы все должны это делать. И в основном все церкви направлены в этом направлении. Но теперь послушайте самое интересное. Но самое интересное, Бог говорил, что Он поставил нас священниками и царями. Но царственную роль мы часто не играем, мы пускаем. То есть царственную роль это другая сторона, не то, что с Богом связано, а то, что как представители Бога на земле, как дети Бога на земле, царственная роль в том, что Бог дал нам землю, как место доминирования. Поэтому Он дает каждому из нас призвание. И закладывая в нас какие-то дары. Эти дары к чему они предназначены? Эти таланты к чему они предназначены? Чтобы помочь нам царствовать, господствовать, и чтобы мы могли исполнить свой царственный роль. Чтобы мы могли стать царями на земле. Это не значит, что быть князем Николай II или не в этом направлении. Я не говорю о физическом царствовании таким образом. Но если это твое пределы царствования, твое призвание это быть политиком, так это и будет. Но мы говорим о том, что мы все царями, мы же не все будем контролировать людей. Поэтому есть дары, призвание, таланты. Вот твой талант это твой престол. Понимаете, что я говорю? Твой талант это твой предел властвования. И этим ты должен эксплуатировать этот талант. Ты должен эксплуатировать этот дар. Ты должен обнаруживать этот дар. И через работу высвободить его и развить его так, чтобы дойти до места царствования. Так что мы все есть священники Богу нашему, но не только священниками, и царями. Это значит, допустим, если ты врач, или если ты кто-то еще и другой, это значит, Бог хочет, чтобы ты будучи христианами. Видите, речь идет здесь о спасенных.
Речь идет здесь о тех, которые в народа Иисус искупил. Он искупил нас, чтобы мы стали двум направлениям. Священникам в отношении к Богу за людей и царями направления мира. Потому что кто тогда искупит землю? Тогда получается, что дьявол и дети сатаны управляют землю, а мы все верующие закрыли в церкви и молимся. И потом мы просим у Бога: помоги, измени там мир, они такие злые, и там плохие все. Сделай что-нибудь, Бог. А Бог ничего не делает, потому что не дошло до нас. Посмотри. Все врачи коррумпированы. Господь, что-нибудь делай, измени эту страну. Я не знаю, ужасную страну, я уезжу в Америку. Ерунда. Он говорит, что ты же, я же тебе дал не просто быть священником, молиться мне, а еще быть царями в миру. Идти, обладать землею, направление. Вот здесь нас где-то 3000 человек. Возьмите все профессии, которые есть в обществе. Пускай каждый из нас возьмет какой-то там и путем мудрости развить эту профессию, это направление, это призвание до максимума своего призвания. И ты там будешь начальником. Направление все. И еще будешь во Христе Иисусе. И будешь царствовать через мудрость, которую ты приобрел не только в миру, и в след. А кто там в миру царствует? В основном, кто начальствует? Это люди, которые изучали что-то, приобрели какое-то знание. Почему они там не те? Потому что они приобрели мужскую мудрость. Поэтому они царствуют в миру. Поэтому нету царствования без приобретения и мужскую мудрость. Но настоящее царствование это способно приобрести мужскую мудрость и слепить это с Божьей истиной. Вот тогда человек непоколебимый. Но остальные мирская мудрость без Бога, она самоуничтожающая, в конце концов. Либо других тебя уничтожишь, либо ты сам себя уничтожишь. Вот почему коммунисты себя расстреливали все. Говорили, что все члены сначала политбюро, которые были, первое политбюро, они все себя уничтожали вот таким образом. Потому что какой бы ты ни был, мудрый или что-то такое, без Бога ты все равно уже все. Ты обречен на самоуничтожение. Потому что Бог нас не создал, чтобы мы царствовали без Него. Написано, что Он соделал нас священниками и царями Богу нашему. Поэтому, когда ты бизнесмен, ты начинаешь заниматься там и приобретать мудрость. И мудростью в миру ты уже стал большим бизнесменом. И ты думаешь, Бог далеко, не. Поэтому у тебя будет много проблем. Потому что Он сделал нас успешными, царями в этом направлении для Него, ради Него, Богу нашему, чтобы утвердить Царство Божие в бизнесе, утвердить Царство Божие в закон Божий в психологии, утвердить Царство Божие в государстве, утвердить и так далее. Богу нашему. Поэтому многие люди не могут дойти до этого, потому что они не имеют правильной мотивации. Богу нашему. Богу нашему. Богу нашему. Царями для Бога. Ради Бога. Ради Царства Божьего. Ради царственных принципов. Однако, они все, Бог поставил священниками и царями. Но они ходят на работу, зарабатывают какие-то копейки. И все ходят в церковь и говорят, мы верующие, мы не пьем, мы не курим. Аллилуйя. Бог нам даст богатство мира. Аллилуйя. Богатство нечестивых сберегается для праведников. Аминь. Ходим в церковь, мы не самые лучшие люди здесь. Мы не пьем, мы не курим. Аллилуйя. Аминь. Бог изменил нашу страну, мы молимся об этом. Вот сейчас христианское правительство. А где они? Ты там не господствуешь? Ты там не владычествуешь? Христианское правительство откуда будет? С неба или что ли? Как они там христиане? Христиане туда не идут, вы здесь? И вы это христианское правительство. Откуда? Ну откуда? Ну абсурд. Ну абсурд. Поэтому Бог дал каждому свое призвание, каждому свое место, чтобы он туда и шел в мир, приобрел максимум мудрость Божью и мужскую, и этим начал господствовать там, и этим он становится царем Богу нашему. И поэтому мы живем с Богом, ходим в церковь,
живем и миру, общаемся с миром, но миру мы занимаемся свою должность, церковь тоже занимается свою должность, во Христе тоже занимается свою должность. И этим мы утверждаем Царство Божье на земле. Помните, причина нашей жизни какой? Почему мы живем? Почему Бог вообще нас создал? Чтобы утвердить Его Царство на земле. Поэтому человек, который живет без Бога, в бизнесе или в чем-то, он не может утвердить Царство Божье. Он только дьявол, Царство распространяет. Поэтому он это приведет к самоуничтожению консеквенции. Но когда мы во Христе, ты уже приобрел Божью мудрость, начало мудрости, поэтому есть страх Божий. Чтобы когда ты будешь приобретать все остальные мудрости, ты будешь знать для чего. Что это все, чтобы утвердить Царство Божие. Поэтому начало мудрости, страх Божий, это Притчи 1:7. Вы поняли меня, нет? Спасибо. Это все то, что я рассказал, это как фундамент до сих пор. Все то, что я пока рассказал, я не знаю, если вы что-то поняли или нет. Но притчи, которые мы читали 8:15, мною цари царствуют. О ком тогда речь? Вот когда Соломон писал это, он не имел в виду, что царь Египет, царь Великобритании, царь Африки, царь... Не. Бог дал ему это как пророческую истину о нас. Что искупление, люди, которые я нашел, вы будете царствовать мудростью. Мною мудростью цари царствуют. Вы цари, но вы не будете никогда царствовать, пока вы не будете направляться на поиск мудрости. Мудростью цари царствуют. Это значит финанс, это значит мы, любой из нас, можем царствовать путем мудрости во всех сферах жизни. Социальной сфере, политической сфере, бизнесовой сфере, финансовой сфере, школьной сфере, общественной сфере. В каждой сфере жизни вы можете царствовать. Почему? Давайте откроем, пожалуйста, еще одно место Писания с вами. Псалом 8. Как раз. Я читал эту проповедь. Я еще не читал. Да. У Сидней в прошлом году у него была конференция. И это было интересно. Не эту конкретно проповедь. Именно Псалом, 8 Псалом. Это по-русски будет другой Псалом. По-моему, 7 будет или 8. 8 Псалом. Как раз, когда здесь был Майс Монро, он тут же упомянул об этом. Просто классное место Писания. Но я в нашей церкви еще не читал. То есть человек, что ты помнишь его. И сын человеческий, что ты посещаешь его. То есть, это псалмопевец удивляется, почему Бог уделяет столько внимания, столько заботы. С 5 стиха. Это 8 глава, Псалом с 5 стиха. То, что есть человек, что ты помнишь его. Что есть человек, что ты помнишь его. И сын человеческий, что ты посещаешь его. Почему ты так помнишь людей? Почему ты так думаешь о людей? Слово помнишь в оригинале, это имеется в виду, что есть человек, что ты так думаешь о нем. Что ты так много думаешь о нем, размышляешь о нем. Алло, Бог всегда думает о человеке, о каждом из нас. Потому что Он знает, что Он поставил нас здесь царствовать, как Он. А иногда мы поступаем, как будто мы Бога ищем, что как будто Бог удирается от нас. Не. Бог думает о нас все время. Он близок. О тебе конкретно. И сын человеческий, что ты посещаешь его. Бог посещает человека. Если мы ищем его. Немного ты умолял его перед ангелами. Вы уже слышали, что это имеется в виду перед Богом. Немного Бог умолял нас перед Ним. Славою и честью увенчал его. Поставил его, 7 стих, посмотрите. Поставил его владыкою над делами рук твоих.
Все положи под ноги его. Это в духовном мире. Это в псалмопевцу здесь было видно, что Бог уже положил всю нас, владыкою. Однако человек это потерял, где? Когда? Грехопадение. Так? Но нас, да, Бог искупил, вы в курсе. Так что то, что человек изначально потерял в Эдемском саду, теперь это возвращен нам. А что это, допустим? Человека, то есть искупленного человека, Бог поставил владыкою над делами рук его, над всей землей, знаешь. Бог видит нас, каждого из нас, чтобы в конце концов мы стали владыкою какой-то сферы жизни. Допустим, эта женщина, это супружеская пара, которая подошла ко мне. Они сказали, мы переживаем проблемы, семейных проблем. Я говорю, почему бы не создать институт? Я говорил об этом каждый день, не каждый день, много раз, но проповеди. Создадите институт по семейного восстановления, или реабилитации семьи, или просто институт семьи в обществе. Делай рекламу, открой кабинет, институт семейного вопроса, или институт восстановления семьи. Сколько семейных проблем? Я говорю, если Бог вам это ложит на сердце, значит это свое, это ваше поле, это ваше владение. Теперь вы ходите здесь, какие-то скромные, ищите работу. А у вас уже есть бремя на сердце, у вас уже есть место в царствовании. Теперь начни царствовать. Но они не могут. Почему? Нету достаточно мудрости. И они мне говорят, пастор, подскажите нам, как нам выйти в мир? Понятно, что мы можем служить в церкви этим. Да? Если у вас семейные проблемы, подойдите к нам, будем помогать вам. Я говорю, это хорошо, но написано, что дар человека накормит его, даст ему пропитание. И дар человека не только накормит его, дар человека поставит его перед вельможами. Дар человека сделает его царями. Я говорю, что вам надо делать? Очень просто. Я даже сказал им, чтобы они написали это. Что я им говорил. Есть ли они здесь вообще-то? Или их нет? Я же только что с вами говорил. Где они? Кто-нибудь из вас, подойдите. Что я вам сказал? Вот у меня есть конспект, это то, что вы написали. Я говорю, что самое главное, что у вас есть, микрофон второй есть? Дайте им. Самое главное, что у вас есть, это идеи. Вы уже знаете, что Господь вам призывает заниматься семейными вопросами? Это класс. Это класс. Женой тоже идите сюда. Это самое главное, что у вас есть. Бог дал вам идеи заниматься семьей. Это уже владение. Это уже территория. Так? Допустим, эта территория, теперь нам надо обсудить с вами, как стать вам. Я вижу вас там уже, как Бог вас видит. Я вижу только с идеей. Если каждый из вас придет ко мне с идеей о том, что вы чувствуете, что Бог хочет, чтобы вы делали, я здесь, чтобы дать вам Божью мудрость, помочь вам. Поэтому на этой неделе я буду говорить об этом. Помочь вам, чтобы вы не только состоялись в этом направлении, но стать головою и стать состоятельными, заработать хорошие деньги. Иметь миллионы долларов. Я вас вижу. Я говорю, вы можете помогать людям в церкви, но что я вам говорю дальше, считайте. Я говорю, самое главное это идеи. Вот только они пришли только простыми. Нету работы, нету ничего, нету офиса, нету ничего. Только идеи. Второй. Что я вам говорила? Значит, поставите вопросы, цель по тем результатам, которые мы ожидаем получить. Вы слышите это себе? Путь мудрости. Я начал потом излагать для них путь мудрости. Как приобрести мудрости. Я знаю, что они автоматически, и все вы, потому что они верующие, я знаю их, они служат Богу, они ищут Господа. Я вижу, как Бог видит, что Бог видит, что они должны царствовать в этом направлении. Вопрос о семье. Теперь я должен указать им путь. Как им, у них бремя, и все. Но они уже царь перед Богом.
говорю, я знал уже, что цари царствуют мудростью. У вас уже идея есть. Теперь пути мудрости буду говорить вам. Первое. Это, я говорю, что решите для себя, что вы хотите, какой результат вы хотите получить, работая с семьями. Что вы хотите, цель, какую вы ставите перед собой. Поставьте цель, разработайте цель, вместе, подумайте, что вы хотите, чтобы получилось с семьями. Что вы хотите, чтобы творилось с семьями города. Какие проблемы вы хотите решать. Какие задачи вы хотите ставить перед собой. Это программа. Вы пишите это все как программа. То, что я говорю им сейчас как пример, пишите это относительно себя. Вы слышите меня? Относительно себя. Это путь мудрости. Но, однако, слушайте внимательно. Иногда ты чувствуешь, что я знал, что я должен работать с семьями, или я знал, что я должен петь, но я не знал, какие задачи я должен решать. Но, если ты чувствуешь это бремя, это уже значит, что ты хочешь что-то решать. Допустим, ты можешь, я хочу помочь, чтобы семьи не разводились. И ты не можешь оформлять какие задачи. Тогда, значит, у тебя не хватает там, не хватает разбирательства, познания в этом вопросе. Когда у тебя нет вопросов, когда у тебя нет задачи, когда у тебя нет пунктов, значит, не хватает знаний. Поэтому следующее. Следующее. Изучить этот вопрос. Когда ты чувствуешь, что я чувствую, что это мое, я должен что-то делать. Ты поставишь цель сначала. Второй вопрос. Начни поиск знаний. Допустим, по поводу семьи. Я сказал им, начните находить все проблемы, все темы, все материалы по поводу семьи, проблем семьи. Какие проблемы существуют в обществе? Потому что вы должны знать проблемы, прежде чем их решение прилагать. Так что, допустим, вы должны иметь статистику. Но обратитесь, допустим, в министерство или отдел по работе с семьей или что-то. Ну, откуда вы можете изучить библиотеку, интернет, где вы хотите. Приобретайте все информации по поводу этой темы. Все книги, которые вы можете приобрести, и начните изучать. Вы, если все вопросы, которые там существуют, все проблемы семьи в обществе, которые есть. Так? Вы, если и перечислите 20 листов, сколько хотите, страниц, 100 страниц проблем, которые есть. Тем больше, тем лучше. Тем больше будете знать, тем лучше для вас. И тут же, потому что мы во Христе Иисусе, вы не только будете находить решение, но в Библии, по тому изучению, которое мы уже знаем, книги, сколько книг о семье, не только в Библии, но книги, которые мы написали, кассет, тоже возьмите и изучайте как можно максимум. Это проблема многих из нас. Мы не хотим учиться, мы не хотим приобрести знания, и мы хотим царствовать. Не бывает царствование без знаний. Посмотрите это, я докажу вам это притчи 8:14. Притчи 8:14. Открыли? Притчи 8:14. Так? Есть? У меня, там написано, у меня совет. И правда, я разум, у меня сила. Слушайте сюда. Прежде всего, что мудрость говорит, не бывает мудрость без совета. Что такое дух совета? Дух совета – это дух проникательности, дух поиска, ищить, совет, то есть искать все материалы достать, совет, то есть искать совет, искать, изучать. Не бывает мудрости без совета, без знания. Это поиск за знание, конкретное знание, исследование. Не бывает мудрости без исследования, совета. У мудрости совет. Так что ты не можешь говорить, что ты мудрый, если ты не проникательный, ты не жаждущий. Ты не человек, но знание, который поиска ищет постоянно. Ты не мудрый, абсолютно.
Потому что это есть материалы, которые тебе делают, обогащают тебе, чтобы знать вопросы, проблемы и решения. Потому что написано, у меня правда. Это говорится о том, что твое знание и совет должна быть соответственно праведности Божией. Значит, мы ищем решение от двух направлений. Все, что мир и мирские учебники говорят об этой теме. Допустим, ты хочешь стать пилотом, и ты только читаешь Библию. Как ты станешь пилотом, когда ты только Библию читаешь? В университет не пошел учиться авиационной. Но это глупость, извините. Поэтому надо изучать совет, надо приобрести все, что мир у специалистов, учебников говорит по данной твоей профессии. Ты хочешь стать парикмахером, и ты читаешь только Библию. Поэтому надо приобрести все, что мир, учеба может тебе дать в этом направлении. Но и одновременно приобрести точки зрения Бога, правду. Праведность – это все то, что Библия, Божье Слово может говорить об этом. Это делает тебе и дает тебе баланс. Чтобы не поступать как мир, будет поступать абсолютно по всем вопросам. Чтобы, зная то, что мир знает, ты можешь делать исключительные, изумительные выводы, к которому они никогда не придут. Вот почему совет, знание и правда, праведность идет параллельно. Если вы будете одного без другого, вы пропадаете. Становится мирская мудрость. Да. Поэтому я им сказал, вы поставили себе цель, а теперь начните поиск по всем этим вопросам, которые вы можете просто найти, по вопросу семьи, проблемы семьи, начните изучать. Так. Опыт функционирования центров подобного рода, как они функционируют и решают вопросы. Да. Опыт функционирования подобного центра. А где парень, брат, который подходил ко мне, что он хотел открыть центр по компьютеру, это ремонт компьютера, как его зовут? Электроник или как? Электронщик. Он есть или нет? Который сделал объявление вчера на служении. Технический центр, сервисный центр. Есть парень этот, нет? Нету, да, его? А ювелир? Тоже нету ювелира? Ага, хорошо. То есть я сказал, найдите опыты, потому что люди, все, что кем ты хочешь стать, там, где Бог хочет тебя оставить царем, кто-то уже имеет то, что ты ищешь, что ты ищешь. Кто-то уже проходил перед тобой, потому что в Екклесиаст написано, нет ничего нового под солнцем. Поэтому Дух Совета также еще говорит, что общайся с людьми, которые уже проходили этой стезой, этим путем, этой дорогой. Поэтому я им сказал, идите изучать подобные центры. Может быть, нету, допустим, такой центр на Украине. Но возьмите, допустим, детский центр или что-то другое такое, чтобы вы могли знать, как организовано, или учебный центр, как это организовано, чтобы вы могли такой параллель поставить свой центр, свою тему. Организация. Надо изучать способ ставить организации, структура, менеджмент, финансирование, планирование, управление. Все это надо приобрести. Вот почему, слушайте теперь, я говорил, что если вы работаете, чтобы только получить зарплату, вы теряете свое время. Но если вы уже знаете свое призвание, единственное время, когда мы можем работать у кого-то или на кого-то, это только на том этапе, пока мы приобретаем навыки. Но в данном по своему призванию, в том направлении, где мы знаем, что Бог нас призвал. Или же не то направление, но где мы чувствуем побуждение, что мы пока должны служить, чтобы быть верным, малым, или чтобы кое-что учиться. То, что должен тебя подготовить той цели окончательной, которую Господь имеет для тебя. Поэтому, когда ты работаешь таким образом, ты уже это не делаешь, чтобы получить деньги, чтобы выжить. Ты это уже делаешь, потому что ты знаешь, куда ты идешь, не ради зарплаты.
Ты работаешь теперь, чтобы уже навыки твои усовершенствовать. Ты уже работаешь теперь, чтобы твои скрытые потенциалы высвобождать и чтобы приобрести знания. Вот ради чего мы работаем. Не чтобы там остаться до пенсии, ерунда. А чтобы это стало ступенькой очередной, через которую мы поднимемся на то место господства и царствования, которое Господь имеет для меня. Так многие люди никогда не доходят до этого места господства и царствования. Но ваши глаза должны всегда быть на том месте господства и царствования сил, которые Бог поставил перед вами. И все, что вы делаете на сегодняшний день, это как временный этап, этапная вещь. Временная вещь, которая только способствует ваши навыки, тому, чтобы дойти до того места, которое вы видите перед собой. И все ваши действия направлены к этому. Так. Разработать методику и систему вопросов регистрации. Как представить данное учреждение или организацию в миру? Как зарегистрировать? Как институт или как центр или в какой-то еще другой форме? Надо изучать вопрос взаимоотношения и взаимодействия твоего вопроса, твоей темы с обществом. Изучать общество, изучать законодательные положения общества, изучать отношение власти, законодательства к этому твоей деятельности, чтобы ты мог понять, как лучше зарегистрировать эту фирму. Как общественная организация, или как фонд, или как центр, или как институт, или как... Но надо изучить. Если ты просто, мне посоветовали, сделай центр. Мне посоветовали, кто-то просто сказал, но ты не изучишь. Досконально. Вот почему мы теряем деньги, мы теряем престиж, мы теряем авторитет, мы теряем все. И время, и энергию, в конце концов. И нас кидают направо, кидают налево. Почему? Потому что у нас не хватает Духа Совета. Сами по себе. Не хватает. Поэтому я говорю, что изучить не просто тему эту, но взаимоотношения общества, точки зрения общества, консультироваться у юристов, у людей, специалистов. Да, дальше. Рассмотреть, какие кадры нужны, и подобрать помощников. Посмотреть, какие кадры нужны будут вам. Допустим, я вас вижу сейчас, что вы начнете двухкомнатный или трехкомнатный офис, какое-то помещение. Бог поможет вам чудным образом сделать ремонт. Вы будете делать ремонт. И будет хороший, приятный кабинет. У вас будет там написано центр консультации семьи, восстановления семьи на улице. И все люди уже будут делать. У вас будут телефоны под этим. И это все рекламы будут массовой информации. И люди будут ходить. У вас отбоя не будет. И это будет платное. Потому что дальше человек не только должен его поставить выше, чтобы он царствовал, но и дает ему кушать. Он обеспечивает ему. А потом, через 10-20 лет, вы будете иметь здание, которое будет больше, чем этой церкви. Разные, центр, комплекс целый, который будет заниматься вопросом восстановления семьи. Это то, что Бог видит, допустим. Но многие из нас никогда не доходят до этого. Дальше, что я говорю. Подключить. То есть, почему они еще не дошли до этого? Мудростью только они могут дойти и удержаться и царствовать там. Подключить Дух Совета, как отвечать на вопросы, то есть каким образом решать конкретные проблемы, которые есть у людей. Как, допустим, вы хотите помочь людям, чтобы они не разводили и так далее. Как вы будете решать их вопросы? Поэтому вы конкретно все вопросы пишите и мудрость в эти направления приобретаете. Для начала в Рио. Вот, я говорю о том, что когда вы решите все вопросы мудрости, которые я сказал впереди, вы увидите, что деньги это не проблема. Вы просто увидите, что все начинается открываться вам двери. Потому что вы подготовили мудрости. Мудрость находит и средства, и способ. Мудрость найдет вам средства, мудрость найдет вам способ,
мудрость найдет вас пути. Если премудрость Божья будет на месте и действовать, у вас нет проблем. Теперь у меня вопрос к вам всем в зале. То есть после этого, когда они решат эти все вопросы, я говорю, теперь приступите к другой направлению работы. Приступите к рекламе. Раздавать людям, что хорошо разработать, газета и так далее. Рассылайте по всему, и у вас будет уже бизнес начаться. Но начинать делать рекламу, когда вы еще не готовы ничего делать, нету знаний. Сейчас не надо денег. А я вам скажу, что зарабатывать деньги, да, допустим, да, это не самый сложный этап. Это не проблема. Это самый легкий этап. Или стать политиком, или за президентом, это самый легкий этап. Но самый тяжелый этап, это этап и процесс приобретения мудрости до того, как стать, до того, как заработать деньги, приобрести, какую мудрость ты приобрел. Если этого не будет, я гарантирую вам, что вы так быстро, как вы подниметесь, так быстро вы опуститесь. Потому что без мудрости, мудростью только цари царствуют. Только мудростью вы можете удержаться. Вы же знаете, много ребят. В прошлый раз у меня был водитель, который 24 года, он уже ездит на своей машине, один из самых крутых машин в городе. Он 22 года у него уже был свой личный водитель, крутой. После армии приехал, да, и уже у него машина с водителем. У него уже бизнес, все крутится. Это в 24 года. А 27 лет он уже ходит пешком опять по городу. У него уже ничего нет. То раньше у него было 3 квартиры по городу, 3 машины и так далее. Бизнес. То у него раньше был человек 50-летний, который его возил по городу, когда ему было 24, его водитель. Человек, который гордился ему отцом, был его водителем. То когда ему было 27, он уже стал моим водителем. Что это? Почему такие трагедии происходят с людьми? Люди получили неожиданный успех. Или скоростные успехи, или деньги, без приобретения мудрости. Люди пытались царствовать до мудрости, опережать мудрости. А, конечно, ты можешь быть старым, но не спеши царствовать. Лучше царствовать только при наличии мудрости. И это проблема многих женщин, девушек, молодых. Они хотят сразу стать матерями, хотят гуляют, а потом переживают такие трагедии в жизни. Ну, мальчиков, братьев, сестер, девушек. А потом столько трагедий происходит, потому что без мудрости хотят что-то делать и построить состояние. Это самообман. Да, ты будешь матерью однажды, ты будешь женой, но ты сам сорвал все. И портишь свою будущее, и не успел, не дошел. Вы понимаете, о чем речь? Мудростью только мы соспел. Допустим, кто-то скажет, но у меня нет проблем с этим. Все то, что вы сказали, это, ну ладно, но у меня одна только проблема. Какая? Если бы у меня было кому финансировать. Когда люди мне говорят, что только денег нет, тогда я не знаю, что это они так думают. А я знал, в чем их проблема. Нету мудрости. Потому что я знаю, что мудрость, она привлекает и деньги, и средства, и источников. Я вам говорю, когда вы решите все это, все эти пункты будут на месте, и приобрести все мудрости, все пункты, как другие, которые я еще буду говорить на этой неделе, вы обнаружите, что деньги – это не проблема. Теперь у меня к вам вопрос. Все.
Вопрос. Вы слушаете меня все? Я ищу доказать вам, что деньги это не ваша проблема. Домашнее задание для вас сегодня. Напишите себе. Что вы делали бы сейчас, на сегодняшний день, если бы деньги не фактор, как это говорит, не играет роль. То есть деньги не проблема. Все денег уже есть. Вот, вам сейчас дадут. То есть у вас все будут так сейчас. Допустим, вам сейчас говорит, в банке лежит, я даю вам, ставлю там, я буду гарантировать. Допустим, я пастор, я вам гарантирую деньги на сколько вещей, на все, что вы хотите. Если бы вам такое сказали, деньги, все, что вы хотите, будут в банке. Но что вы теперь бы делали? Теперь напишите вопрос, ответ. Что вы делали бы сейчас бы? Если бы денег не проблема. Деньги не проблема, это не вопрос. Вот, напишите, ответьте мне. Что вы бы сейчас, кем вы бы стали? Что вы бы делали? Или как я? Да? Кто-нибудь по-русски формируете по-другому? Кто может лучше формировать? Что вы делали бы сейчас, если бы деньги для вас не были проблемой? Вот я еще поменял это, что вы делали бы. Потому что делать, не просто, что вы конкретно сейчас бы делали. Вот я бы пошел зарегистрировать, нет. То есть, что вы заработали, какую бы предприятие вы создали, как бы вы состоялись, что бы вы создали, что бы вы производили, что бы вы... Нет, никак бы потратили, нет. Что бы вы делали, если бы денег не фактор, не на потратить, нет. Денег не фактор, деньги тут не пришел. Что вы делали бы? Да, иди сюда, скажи так лучше. Да, и вы тоже сюда. Какую бы вы идею реализовали? Какие бы вы свои планы реализовали? Какое вы дело построили, чтобы дало какой-то результат и плод? Что у вас есть, если бы деньги, чтобы вы явили это? Чтобы вы это материализовали через эти деньги? Да, если деньги не проблема. Деньги, что бы вы реализовали? Какой план, какую идею? На сегодняшний день. Что у вас есть? То есть, какая у вас идея есть? Что у вас есть духовное? Что дай вам деньги, вы бы это явили? Напишите этот вопрос, теперь ответьте на этот вопрос. Как вы реконструируете этот вопрос? Какая конкретно цель у вас есть на сегодняшний момент, и что вы сделали бы для того, чтобы ее достичь? Вот сейчас у вас все есть, деньги есть. Что бы вы сделали для того, чтобы достичь эту цель, которая у вас сегодня есть, на сегодняшний день? Вот, не просто, что вы делали бы, а что бы вы произвели бы? Какое дело бы вы исполнили бы? Какой-то цель вы осуществили сейчас? Что вы творили бы? Нет, все понятно. Не программа еще. Я просто говорю, допустим, если бы деньги не фактор, я бы уже, допустим. Если бы вопрос денег не стоит, я буду выступать сейчас же по телевидению, по всей Украине. Если бы деньги не фактор, я пока пастор говорю за себя, я бы уже занимался реабилитацией 500 человек дома. Если бы деньги не фактор, то есть, что вы делали бы, если бы деньги не фактор? Многие из нас, мы говорим, деньги, упоролись в эти деньги. А теперь, хорошо, деньги уже не фактор, теперь делали, что? Не его представить. Потому что все идеи у вас крутятся все, потому что вы только деньги. Слушай, деньги не ваша проблема. Я сейчас спрашиваю, что вы осуществили бы?
Потому что даже если вас поставили на какую-то должность, вам платят за это, вы бы потеряли это без мудрости. Вы не можете построить. Вы не можете построить. Кто-то сказал, я бы тоже выступил по телевизору. А раньше, как бы ты туда дошел? Как бы ты договорился? Кто бы тебя принял? А я бы построил реабилитационный центр для social. А кто бы там работал? Кто бы пришел туда? Как бы ты бы построил? Без мудрости. Это мудрость наша проблема. Цари царствуют не деньгами, поймите. А чем? Теперь послушайте. Спасибо, дорогие. Вы все изговорили, да? Сказали все? Да, все. Ну, ничего, да. Теперь поймите, друзья, вот почему многие люди часто поднимаются сначала, потому что они хотели царствовать без мудрости. Если кто-нибудь здесь, кто бы хотел рассказать нам примером своей жизни, как люди зарабатывали деньги сначала, поднимались на вершину, а потом все это как пришло, так и ушло. Есть ли такие люди? Подойдите сюда ко мне. Расскажите мне, есть ли такие? Да, давайте. Это факт. Да, будьте благословенны. Я вам расскажу такую интересную ситуацию, историю. Я сейчас в разводе, но у меня муж азербайджанец. Он закончил институт КИСИ и решил заняться бизнесом. Ну, денег не было. Пришел там к друзьям, взяли большую сумму денег, решили на чужие деньги открыть бизнес. Открыли большой магазин, открыли большой рынок, открыли ресторан, открыли кафе, начали покупать машины, там, мерседесы, джипы. В итоге поднялись очень высоко, и потом резко они очень сильно упали. И сейчас ничего не имеют. Ничего. Потому что без наличия системы построения мудрости это все. Тратишь время. Просто тебя издеваешься над собой. Цари царствующие. Вот почему мы здесь на этой неделе. Добрый вечер. Если вы помните, однажды пастор рекламировал папки, помните, да, по системе 12. Это была идея, и я начал заниматься этим, и я покупал, я одолжил деньги, вот, чтобы заниматься этим, и я покупал папки, бумаги эти, целлофаны, все, короче, собирал дома, все, печатать, ксерокс, ну, все абсолютно сделал, вот, и я буквально потерял все. Я остался, те деньги, которые я взял в долг, я остался должен. Я потерял все, что я сделал, эти папки, потому что не было мудрости на самом деле. Идея была, а мудрости не было достаточно в этом направлении. Короче, я остался эти деньги должен, остался должником. И я ничего не выиграл с этого. Видите, поэтому вы думаете, что это деньги мои проблемы. Это ты так думаешь. Вот поэтому иногда нам не гнаться за деньгами надо, а гнаться за чем? Мудростью. Вот почему Притчи 4:7 говорит, больше, чем все желаем. Как это? Откройте мне это место. Притчи 4:7. Дай мне Библию, я прочту. Притчи 4:7. Главное мудрость. Вы слышите меня, да? Главное что? А почему здесь не написано главное деньги-то? Бог понимает эту штуку. Главное мудрость. Понял? Главное мудрость. Приобретай мудрость, и всем имением твоим приобретай. Бог говорит, что даже если у тебя деньги есть, но без мудрости, Он говорит, что вот этим имением твоим, всем имением твоим, лучше эти деньги все отдать за мудрость. Лучше эти все имения, все ресурсы твои отдать, чтобы приобрести мудрость. Поэтому это то, что главное мудрость, приобретай мудрость и всем имением твоим. У тебя деньги, отдай за мудрость. То есть не наоборот.
Мы делаем наоборот все, чтобы приобрести деньги. А потом потерять все их. А Бог говорит, наоборот. Если даже у тебя что-то маленькое есть, лучше отдать все это, чтобы приобрести разум, мудрость. Помните, по слову Божьему, Он искупил их царями и священниками. Священники в церкви и царями в миру. Есть место в миру, царствование, которое Господь резервирует для вас всех. Есть место в этой жизни, царствование, которое Господь резервирует для вас. Но вы должны дойти туда. Преклоните вашу голову. Просите у Бога, какие это идеи. Какой путь вы должны идти, чтобы Он открыл вам. И скажите Ему, Господь, я хочу идти путем мудрости. Я хочу идти путем мудрости. Я хочу дойти до моего места владычества. Я хочу дойти до места моего царствования, Господь. Не только исполнять роль священническую. Благодарите Его за мудрость и просите у Него мудрость, чтобы Он дал вам мудрость, понять все это и жить этим. Все то, что мы говорили сегодня, друзья, это всего лишь introduction по-английски. Это всего лишь ввод, введение. Я еще не начал о мудрости вообще говорить. Сегодня все это всего лишь introduction, введение. Завтра, надеюсь, дойду до начала. Давайте преклоним наши головы, я помолюсь за вас. Господь, я задал этот вопрос, что бы вы делали, если бы деньги это не фактор, если бы деньги не играли бы никакую роль, только что бы вы делали? И я чувствовал, что многие в пустоту смотрели в будущее, они не могут, еще не знают. И я прошу Тебя, Господь, дай нам понять важность, поиск и приобретение мудрости. Дай нам разумение в этом направлении. Я прошу Тебя, Господь, пробуди нас, наш ум, наше сердце, чтобы мы приняли сознательное решение начинать искать свое место господствования и царствования. Я также прошу Тебя, Господь, именем Иисуса, чтобы Ты дал каждому человеку быть уверен и знать, что Ты искупил их, чтобы быть Тебе царями и священниками на земле. Дай нам это откровение, чтобы мы могли видеть свое место доминирования и идти за ним, взять это во славу Твою. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал.